Всем привет! Существует такое понятие, как законы природы. И от того, что человек знает эти законы или не знает, они все равно работают. Поэтому один из законов состоит в том, что природа нас учит, и она заставляет нам развиваться. Потому что человек рожденный для того, чтобы развиваться, чтобы улучшать этот мир, чтобы становиться лучше, чтобы привносить в этот мир что-то хорошее, да? Люди создали самолеты, создают технологии, мобильные телефоны и так далее. Вот для этого нужен человек, для того, чтобы развиваться, для того, чтобы создавать какие-то новые рецепты, создавать какие-то новые идеи, генерировать. И когда вы для себя поставили цель, вы уже помечтали, вы уже пообещали себе и сказали об этом вслух, сказали природе, то есть два варианта. Или природа вам будет, в любом случае природа вам будет помогать. То есть если вы сойдете с пути, не будете действовать, природа посылает проблемы. Если вы действуете, она посылает вам возможности и помогает. То есть ваш результат удваивается, утраивается. И вы, наверное, такое замечали, что вот ты вроде бы захотел, да, но ты не делаешь, ты пообещал и не делаешь. Что делает природа? Проблемы дает, да, в работе проблемы, там, дома какие-то проблемы. Могут быть даже проблемы со здоровьем. То есть так работает. Природа начинает заставлять. Нужно просто это понять. И если ты дал слово, если ты этого захотел, то тебе все лучшие силы, все возможности, если ты действуешь, будут только помогать. Используй свои возможности по максимуму, развивайся, действуй и улучшай свою жизнь. Я вам этого искренне желаю и себе тоже.